В этом доме нет ни одного угла, и это не ошибка, это философия. Французский архитектор Анти Лавак спроектировал пузырьковый дом-пространство, где вообще нет прямых линий. Внутри ты словно оказываешься в гигантской органической скульптуре. Круглые окна, сферические комнаты, изогнутые проходы. Лавак считал, что углы противоестественны человеку, ведь мы выросли в природе, а не в коробках. Каждая комната здесь как продолжение тела, а мебель – часть архитектуры. Дом создан так, чтобы человек не просто жил, а чувствовал себя свободно, будто внутри облака. Сегодня этот дом не только архитектурная легенда, но и арт-объект, вдохновляющий дизайнеров по всему миру.